нас сегодня погода просто ураган, вообще ветер. Мы на 9 этаже живем, кажется, крышу снесет. Вон внизу деревья, не знаю, видно или нет. Шатаются как. Сейчас с другой стороны окна покажу, с стороны дома покажу. А это с другой стороны дома. Пыльная буря такая, несет все, пакеты, листья, мусор. Вообще. Да, она делает, такой ветер делал. Это за домом еще деревья. А там что творится где? Прямо черное все. Дождь пошел, вот на стекле. Видно на окне. Может, поприбьет всю эту пыль. Ужас какой. Пошла кормить курочек. Потому ветер не прекращается. Часто дождь. Это была скромность. Аж забор повалило, знаете. Повалило. И ветроган не прекращается. Мелких веток везде много. Так вот все это выглядит. Даже матрас посреди тротуара вынесла. Валяется. Около магазина, тут с крыши, прямо магазин. Контигир, шифер с крыши. Ветром сдуло и разбился. Здесь тоже все валяется. Потоком сбило. У нас недавно, вот прямо совсем недавно, на крыше ремонтировали, вот таким железом подбили. Все падает. Время уже 3 часа дня. Как бы ветер перестал, ну не перестал, а поменьше стал. А вот там видно или нет, все в дыму. Это в стороне завода, и оттуда идет огонь вот в сторону Новой Енисейки. Там вот такое вот творится. Горит, прямо видно, что горит. И степи горят, все горит. Вот. Раньше по этим степям столько овец ходило, паслись. Потом истребили всех овец. И вот эта трава теперь каждый год боишься, такой сушняк и высокий. Каждый год происходят возгорания.